Il y a effectivement des équipes comme Monaco, comme. Lyon. Il y a des commandes comme Monaco, Lyon, Paris saint étienne le style desquelles est un peu le au style du Dynamo. On, on, on a souvent supervisé Kiev. On a vu beaucoup de matchs. Мы, разумеется, следим за играми Динамо. Мы э, смотрели многие матчи э, с участием этой команды и в Кубке Европы и в, в чемпионате вот до двухмесячного перерыва. Поэтому, ну, более или менее мы, наверное, имеем представление, какой будет состав Динамо. Мы знаем, что три игрока, наверняка, будут будут, будут исключены, они будут заменены. Мы тоже имеем представление, кем они будут заменены. Поэтому, ну, на самом деле Le 4-3-3 qui marche bien, à mon avis, mais il fera comme il veut. Je ne crois pas qu'on doit se focaliser sur tel ou tel joueur. Знаете, мне кажется, что э, не стоит э, фокусироваться на том или ином э, игроке, потому что, ну, нужно сказать, что в этом сезоне э, команда Динамо себя очень хорошо проявила, поэтому, скорее всего, нужно э, э, концентрировать свое внимание на, на коллективной игре, а не на каких-то отдельных э, персонах. Ну, на самом деле, вот этот матч. Э, э, четверг, да, он происходил с очень большой интенсивностью. Такой же матч, скорее всего, ожидается и завтра. В предыдущем матче мы выиграли, и, разумеется, мы сделаем все возможное, чтобы выиграть и завтра. Разумеется, мы хотим пройти следующий этап. Естественно, Динамо рассчитывает сделать то же самое. Поэтому то, что произошло в прошлый четверг это вот были, скажем так, эффекты игры, была интенсивность, были решения принятые арбитром, поэтому завтра на матче мы будем, у нашей команды, разумеется, тоже есть сильные стороны, есть слабые стороны, но я все же считаю, что наш соперник это очень сильная команда, ну а мы в свою очередь приложим максимум усилий, чтобы вот вторая игра этого матча состоялась на высоком уровне. На самом деле у меня, я не буду выносить никакое оценочное мнение по поводу высказывания Реброва, это, это его личное мнение, комментировать я никак осуждать его не буду, хотя, хотя с ним мы не согласен. Потом, если у него есть какие-то замечания, то он может их адресовать скорее арбитру, который принял такие решения. Что касается поведения наших игроков на поле, то я думаю, что оно было абсолютно корректным и правильным, потому что мы работаем в такой струе уважения к футболу, к находящимся на поле людям. И я всегда говорю своим игрокам, что нужно относиться с большим уважением. Que euh, que C'est logique, c'est l'équipe en forme aujourd'hui en Ukraine, c'est un. На самом деле это логично, потому что команда, с которой мы будем играть, она очень сильная. Это наиболее известный, популярный и мощный украинский клуб. Затем стадион просто замечательный. Все, что у нас есть, это просто огромное желание играть, испытывать эти эмоции. Но, собственно, для этого футбол и существует. Ну, наши игроки уже имеют в этом опыт, потому что, что касается нашего матча в Салониках, то там там тоже было очень много шума по этому поводу. Но, тем не менее, игроки это воспринимают нормально и